не хватает концовки, не хватает завершения, не хватает мастерства. Я опять же не хочу повторяться, но голы будут за... залетать тогда, когда будем бить и попадать в створ ворот. Я думаю, если бы такие моменты были у игроков Полтавы, они бы реализовали. Мы не реализовали, но мы понимаем, над чем надо работать, чтобы у нас был положительный результат. Сегодня я считаю, что для нас Так, да, ми хотімо виграти, грали на победу, але можу сказати, що це очко. Ми заработали. Моменти з можливим призначенням пенальтів вже передивилися у роздягальні. в роздягальні. да, сказали, що пенальти м'ять в ворота і попало именно в руку. Я просто своїх защитников учу при будь-якій подачі, при будь-якому в наш створ ворот, одразу руки прятать за спину. Меня так учили, я так учу. Дмитро Коркішко він сьогодні дебютував в основному в складі вашої команди. Як оцінити його гру? Скажу, что многие вещи еще он, ну, скажем так, не то, что не понимает. Надо время, чтобы он начал двигаться и делать то, что мы требуем. Но в целом, я считаю, дебют у него удачный. Пару эпизодов в первом тайме сработал очень здорово. От него я хочу видеть все-таки завершение, концовки. И у него есть хороший потенциал, который действительно, я надеюсь, нам принесет пользу.